Довге доглянуте і здорове волосся є істинним предметом для гордості. Крім того, така розкішна копна волосся відкриє прекрасну перспективу для творчості, фантазії та створення безліч креативних і стильних зачісок. Однак, в умовах постійного дефіциту вільного часу сучасні красуні шукають способи виглядати красиво, не витрачаючи при цьому багато часу. Суботній вечір на центральному каналі триває. Часовий розпочався, і у нас у гостях Тетяна Чеснокова, перукар-стиліст. Добрий вечір. Добрий вечір. Пані Тетяна. У кожної жінки ранок починається традиційно. Ми прокидаємося, часу зовсім мало. Ми поспішаємо в часу є тільки нафарбувати губи, підвести очі. Приготувати сніданок і все, побігти на роботу. А часу на те, щоб зробити собі гарну зачіску, зовсім не залишається. Чи можна за 5-10, ну максимум 15 хвилин зробити ідеальну зачіску і вразити усіх на роботі? Якщо у вас ідеальна стріжка, у вас відлічний ухожені волоси, ви регулярно посіщаєте свого майстера. Можно пять минут мы помыли голову, нам достаточно взмаха расчески и у нас все уже отлично и все на месте. Другое дело, если мы готовимся к какому-то торжественному случаю или если все-таки у нас длинные волосы, они вьющиеся, а на улицу выходим сейчас, конечно, весна, но бывают дождики, бывают влажности и как бы рассчитываем, что мы проснемся и у нас будут гладкие, красивые волны, оказывается у нас вместо этого солнышко на голове. Но все возможно, если мы приложим минимум усилий, немножечко используем профессиональных средств, воспользуемся некоторыми секретами, то вполне можно за короткий промежуток часа выглядеть идеально. Тогда мы хотим от вас узнать эти секреты. Мыть голову все-таки лучше перед выходом, не когда вы ложитесь спать перед этим, потому что, возможно, когда волосы высохнут, вы их не высушите перед сном, то есть вероятность проснуться, у вас будет челка смотреть вправо-влево, затылок заломается вообще неизвестно куда, и мы столкнемся с тем, что независимо, сколько бы у нас не было каких-то средств, ничего никуда не лежит. Мы потратим очень много времени, можем потратить много средств, не получим никакого результата. Моем голову сушим и вот тут вот уже, конечно, в зависимости от типа волос, используем какие-то укладочные средства. Мы после мытья волос обязательно, если у нас волосы вьющиеся, мы хотим добиться идеальной гладкости, красивенькой, у нас э есть различные масла, есть какие-то вспомогательные средства или какие-то несмываемые кондиционеры. Они как раз усмирят наш непослушный этот завиток, помогут облегчат э, нам их выпрямить, уложить красиво. При этом э, достаточно это будет легко и безопасно обычно в такие средства входят и какие-то солнцезащитные фильтры, это и термозащита для наших волос. То есть, несмотря на то, что мы можем пользоваться как очень горячим воздухом, так и в утюжках у нас достаточно высокая температура, волос у нас будет защищен и не потеряет свой блеск и эластичность. Поэтому такие средства нужно использовать обязательно. Если же наоборот мы обладатели достаточно редких волос и Тонких. желательно, конечно, после мытья, когда мы немножко отжали волосы полотенцем, использовать какие-то спреи для объема. Не обязательно, я не сторонник пенок и мусов, достаточно это тяжелые средства, особенно если мы говорим об очень тонких волосах, то в первые 5 минут, конечно, мы получаем хороший объем, но в течение дня не всегда они выдерживают уход, и целый день, к концу дня, возможно, наоборот, эффект жирной головы. Наносим какие-то, выбираем себе такие средства, высушиваем. И дальше, конечно, уже зависит от того, куда мы идем. Если мы бежим на работу, то достаточно сделать красивый деловой стиль. Обычно это что-то, да, может быть как просто объемное, никаких романтических завитков, никаких жестких накруток, никаких начесов с домами. Потому что для работы обычно все равно должно быть все более консервативно, гладко. Если же мы готовимся наоборот, сейчас какая-то у нас заля романтический вечер, у нас есть немножко больше, чем 10 минут. Вот тут нам в помощь утюжок, плойка, что угодно. Мы можем накрутить волосы. Даже если вы обладательница вьющихся волос, утюжки дают совсем другую накрутку. Это гладкие локоны, Причем самый главный у нас секрет, если мы говорим о голливудских укладках. Все, что мы накрутили, надо обязательно расчесать. Голливудская укладка ⁇ это воздух в волосах. Это большой объем, это пышность, но она обычно нет, начеса, это не жесткость. Волосы должны двигаться. Мы их накрутили, расчесали обязательно и только зафиксировали в свободном падении. Также мы можем их подчесать слегка эти локоны и зафиксировать уже глядя в зеркало. У нас получится прекрасная голливудская накрутка, накрутка голливудская волна. Потом, если мы куда-то пришли уже и у нас начались какие-то танцы, то мы точно так же за пару минут можем трансформировать нашу голливудскую кладку в более приемлемый какой-то вариант, когда нам достаточно будет потребоваться всего лишь несколько резиночек для волос. И мы можем сделать асимметричные хвостики. И благодаря им получить уже более удобную укладку, которая в клубе нам не будет мешать танцевать и будет смотреться очень красиво когда мы уже совсем натанцевались, мы можем и эту укладку трансформировать в новую прическу. Причем для этого нам потребуется просто две невидимки, завернуть это все вместе, у нас получится собранные волосы, достаточно все будет красиво. Ну, при желании все возможно. Но сегодня еще очень актуально и модно – это косы, колоски. Вот насколько это актуально, насколько это можно сделать быстро и правильно? Если сам, сам супи, например, а не на комусь. Не, очень даже можно, то есть сейчас очень много разных роликов на ютубе. Мы можем всегда волосы заплести, если очень легко делаются различные жгуты. Пару раз перед зеркалом нам надо будет, конечно, потренироваться. Тем более сейчас плотные косы, они не в моде, это скорее плотные косички плетут у нас девочкам маленьким плетут на какие-то соревнования девочкам-спортсменкам. Вот. А для нас это да, объемно, чтобы нам это не мешало. Мы можем очень интересно посмотреть, как это можно сделать. И достаточно просто, интересная будет прическа, тем более, если у вас есть фактура в волосах, если они уже были как-то накручены, или они уже, в общем-то, объемные, у них уже есть какое-то движение силы. И наоборот, мы можем их даже слегка заплести, и растрепать, очень будет интересно, это сейчас очень актуально. Ну и стайлінг для волос, і знову ж таки праски, про які говорили, плойки. Наскільки це, як захистити волосы від того, щоб не перепалити, чтобы потім не зрізати, коли ми ще відрощуємо волосы? Конечно, считается вообще, что любая термозащита, это как одежда, это обязательно нужна для волос, потому что любые приборы для волос, они имеют высокую температуру, иначе ничего не получится, их не накрутить никаким образом или не выпрямить. Поэтому термозащита нужна. Сейчас на рынке такое многообразие средств. Очень многие уже средства для ухода, например, это могут быть какие-то двухфазные там, защита за окрашенными волосами, там уже предполагается есть термозащита изначально. Есть просто специализированная исключительно только термозащита. Мы можем обрабатывать ей волосы и вот после этого уже использовать какие-то плоечки или какие-то утюжки. Утюжком гораздо проще нам научиться пользоваться, нежели плоечкой. Учимся перед зеркалом, можно его сначала не включать, если сразу не получается, просто научились съезжать. И, конечно, любой какой-то лак или финишные какие-то средства, мы лаками не пользуемся до накруток воспринимать любые аэрозольные лаки все-таки как завершающий этап вашей прически. Когда вот вы смотрите, вам уже все нравится, просто это надо зафиксировать. Вот тогда мы используем аэрозольные лаки. До этого мы стараемся ими не пользоваться, использовать какие-то другие средства. Ну, снова же таки, а праски праскам может быть разница? Ну, конечно. Сейчас у нас уже достаточно много в магазине всего предлагают. То есть что-то найти, что совсем плохое, в общем-то, уже и не продают. Пластины, которые идут в утюжках, часто можем встретить, там уже есть терморегулятор. И, естественно, от типа волос мы можем использовать разную температуру. Если это тонкие волосы, мы не нагреваем утюжок там больше 170 градусов. То есть это уже много. Если у нас достаточно темные, очень плотные волосы, мы не можем их выпрямить, то мы можем увеличивать температуру и ставить себе уже там и до 190. Но тем не менее мы при этом все равно используем обязательно термозащиту. Обязательно, без нее вообще никуда. Пластины сейчас практически все в утюжках используются. И турмалин, и титановое покрытие, как таковая керамика уже идет она изначально, еще и с покрытием каким-то. И, в общем-то, это обеспечивает хорошее скольжение, это обеспечивает хорошую долгую укладку надолго. То есть при наличии всех этих средств дома тоже можно сотворить шедевр. Mm -hmm. Что ж, я дякую вам. Тетяна Чеснокова, парукар стилист, сегодня была участие совы. Я думаю, что ваши порады станут нам у нагоди. Что ж, давайте будем красивыми, стильными. И хай все будет хорошо. Дякую хай вам.